Доброе утро, дорогие телезрители! Мы рады приветствовать вас. Вы смотрите «Город женщин». И сегодня с вами на протяжении всего эфира будем мы. Вот такая замечательная тройка. Это я, Дарья Анкехова, моя любимая соведущая Василина Николаева, а также не менее любимая Дарья Лаврова. Сегодня мы поговорим на тему замечательного возраста. И вот действительно, девочки, считаете ли вы нынешний возраст такой самой яркой порой для себя? Да, конечно. То есть ты думаешь, это твой самый расцвет сил, да? Самый-самый, потому что и детство уже как бы прошло, а впереди еще столько всего. Ага. Да, Все так осознанно. у тебя все осознанно Да. сейчас, да? Хорошо, ну а я сегодня хотела бы сказать, что с моей стороны у меня будут гости, глядя на которых можно сказать, что возраст вообще не помеха ничему. И они являются таким ярким примером того, что все можно начать в любом возрасте и никогда не поздно вернуться назад. У тебя, Василина, что сегодня? Так, ну а меня, дорогие зрители, будут гости, которые нам сегодня расскажут, какое же образование они успели получить в первой половине жизни. И к 30 годам они решили немножко расширить свой вид деятельности и занимаются тем, чем они хотели заниматься всю жизнь. Творчеством, бизнесом и так далее. А у тебя, Даша? А я пригласила удивительную женщину, которая, несмотря на свой возраст, ведет очень активную жизнь и при этом везде все успевает. Вот так вот. И мы начинаем. Ну что, девочки, как я уже и сказала, что сегодня я пригласила в студию Наталью Владимировну Махарову. Добро пожаловать! Здравствуйте, Наталья Владимировна! А это у нас доктор медицинских наук, врач-кардиолог, врач по спортивной медицине, врач превентивной и антивозрастной медицины, а также она замечательная мама и не менее замечательная бабушка. Добро пожаловать! Добрый день. Здравствуйте! Мне очень приятно. Вот, знаете, мы сегодня пригласили ее не в качестве кардиолога, там говорить о том, как сердечные Сердце боли, у нас да? работает, да? Нет, мы сегодня пригласили вас, чтобы поговорить немножечко, что же такое антивозрастная медицина, либо анти-эйдж, если на современный лад говорить, да? Но перед тем, как перейдем непосредственно к рассуждению на эту тему, расскажите немножечко о себе. Как вы стали вот именно врачом и почему именно эта профессия? Ой, во-первых, я хочу вас поблагодарить, что вообще меня пригласили. Это первое, да? И второе, значит, с чего начать? Да. Значит, это было давным-давно. Я поступала именно в мединститут аж 3 раза. Да вы что? Да, 3 раза я только поступила. У меня очень была сильная мотивационная какая-то вот внутренняя сила. И я верила в это, что я поступлю, и я буду хорошим доктором. Значит, я училась в Якутске, в мединституте. Потом работала на скорой помощи. Я все там хорошо, все увидела, насколько сложные ситуации могут быть. Второе, я решила, вот самые какие годы были 90-е, конец 80-х годов, Лихие, когда да? нечего было кушать, когда мы выполняли продовольственную программу, когда мы сажали там огород, я даже держала кур. Это было мне всего 27 лет, Да, и что? я огородом занималась. Мне немножко жалко те годы, когда я занималась этими вещами. Да? Да. Время теряете. Время теряла. Пустую, И да? потом впустую в какой-то степени. Потом я подумала, решила, что-то я не то делаю. Почему я не могу инвестиции в свое образование? И в то время вообще все было свободно. У людей вообще денег не было. Никто особо не учился. И я решила, махнула рукой и поступила в аспирантуру. Я поехала в Новосибирск, поехала в заочный, значит, научно-исследовательский институт. У меня очень хорошие преподаватели оказались. И вот так? Я закончила, вот, кандидатскую диссертацию защитилась, работая уже в Национальном центре медицины. Вот так вот. На сегодняшний день вы у нас чем занимаетесь, расскажите. И вот плавненько переходим к той самой анти-эйдж Да. медицине. Ну, после этого я решила сделать докторскую диссертацию. Вот Я так защитила докторскую диссертацию. Там работа конкретно была связана с проблемой сосудами. И сейчас мы прекрасно понимаем, я сейчас вот в последнее время, кстати, надо сказать, я в прошлом году поступила опять на учебу. Опять на Здорово. учебу. Да вы что? А теперь на кого учитесь? Никогда Вот не как раз поздно. по антивозрастной медицине, А. профилактической медицине. То есть на это еще обучаться надо? Да. Вот Я так вот. наконец-то поняла, проработав 35 лет, что профилактическая медицина, антивозрастная медицина имеет очень важное значение. Почему?
Ну, во-первых, продолжительность жизни увеличивается. И второе, наша задача после 70 лет не лежать неактивными. Задача же быть активными, быть в обществе. Это же очень важно. Поэтому об этом нужно задумываться не в 70 лет. Не в 70. И не в 60 Не в лет. 60. Вот Чем именно раньше, в тем лучше, да? 30, в 40 лет уже начинаться задумываться об этом. Это инвестиции. Когда сейчас я много посещаю всевозможных... Я никогда так много не училась, как в последние годы. Вот. И... Кого-то мне это напоминает, да? Вот. Кого-то напоминает, Да. Меня. кого-то напоминает. Вот. И вот по антивозрастной медицине, значит, что я хотела сказать. Немножко мысль потеряла. По антивозрастной медицине, значит, когда я начала обучаться, я поняла, что действительно этому нужны люди, которые обученные. Наша медицина, в принципе, очень хорошо развивается. Развивается. Да. Это Стремительно причем. очень ургентное состояние. Острый инфаркт миокарда раньше умирали, сейчас Живут. спасают, живут. Еще Инсульт, дольше, да? инсульты Живут. живут. Всевозможные травмы их тоже спасают. Да? Сейчас можно пересадить сердце, можно пересадить печень, Да. можно пересадить почки и дальше жить и радоваться жизни. Вот. Но до того лучше не доводить. А до того это как раз превентивная антивозрастная медицина. И вот сейчас, мне кажется, проблема 21 века – это изменение вообще парадигмы отношения к своему здоровью. И если раньше мы говорили, ты врач, ты позаботься о моем здоровье. Вы врач, и вы обязаны об этом говорить. Вот. Неважно, на какой Него- стадии, да? Да. А сейчас другая позиция. Это максимальное участие в сохранении своего здоровья самого человека. Только сам человек, изменив образ жизни, свое мышление, может долго жить счастливо. Самое главное принцип – это счастье и активное долголетие. Вот так вот. Наталья, скажите, пожалуйста, а какие у вас у самой есть увлечения? Это очень активная. Очень Какие позитивная. увлечения? такая. Чем Ну, в занимаетесь? общем, это я сразу скажу, что больному человеку позитивным быть очень сложно. Мгм. Конечно. Да, поэтому самое главное – это сохранить свое здоровье. Здоровье. Так, второе. А сама я что делаю, да? Ага. Я очень увлекающийся человек. Ну, рассказывайте скорее. Делитесь. Чем только я не Делитесь. занималась. Ну, в молодости я огородом занималась. Я так много сажала. Я переписывалась с всевозможными людьми, бабушками, дедушками. В общем, да. Сейчас я в 55 лет села за руль. За руль. За руль, да. Вот так вот. А сейчас вот я думаю, Современная женщина. как я вообще смогла это сделать? Вот. Последнее время я учусь очень много. Каждые 2 месяца езжу в Москву на субботу-воскресенье. И важно для меня, мне все-таки 62 года, это восстановление. Потому что восстановление с возрастом имеет очень важное А что представление. помогает вам восстанавливать свой организм? Да, это тоже важно, потому что это как бы у каждого свои эти лайфхаки, сейчас правильно говорят. Лайфхаки, правильно. Такая. Правильно говорят, да? Вот. Я, во-первых, ну, питание, это все об этом Знаем, конечно. это Конечно. все знаем. Но у меня сейчас вот как бы важно очень быстро, я мобильный человек, мне надо же все быстро делать. Я рыбу, вот тут нашу рыбу, которая это самое, я не чищу, не потрошу, главное занести и в духовку на 45 минут, no problem. Вот так вот. Понятно, девочки? Чешую не убираем, ничего не потрошим, а убираем. вот так в духовку. Да. Лайфхак такой, да? Да, да. Вечной молодости и красоты. Хорошо. Ну, мы знаем, что вы очень активно занимаетесь еще и спортом. Ну, Поделитесь, пожалуйста. Вот она, спортсменка какая у нас. это, Какие ну, достижения? я понимаю, что движение это как бы жизнь, да, я работаю со спортсменами. Естественно, я для себя подбирала, потому что это очень индивидуально. Я и пробовала бегать, и пробовала вышивать, пробовала, чем только я не занималась, но пришла к выводу, что для меня подходит очень это правильное дыхание. Да? Дыхание, которое меня восстанавливает.
который очень хорошо стабилизирует давление. Иногда у людей вот нарушение ритма, какие-то нарушения ритма. Тоже правильно, если научить человека диафрагмальному или брюшному дыханию, это его хорошо восстанавливает. Вот Мне так это, вот. Я все делаю, зарядку, все делаю лежа в постели. Утром вот так. просыпаюсь, ничего мне, ни коврика, ничего не надо, потому что позвоночник должен быть в расслабленном виде. То есть у вас такой еще секрет для наших Да. телезрителей, помимо того, что знала про рыбу это, прям с знала. чешуей и все, да? Хорошо. Но у вас замечательная семья, да, у вас внуки, дети, и вы огромное время уделяете им еще, да? Да. Оттуда черпаете, наверное, энергетику такую, да, молодости. Ну, у нас двое красивые. парней, и у нас очень хорошие невестки. Да? Это моё Невестки хорошие. самое как бы важное, это очень хорошее отношение к своим невесткам. Невестка. Как редко такое встретишь, да? Да-да-да. На всю республику, говорит, у меня замечательные невестки. Не сыновья, не внуки, Да. а невестки. Да. Я пытаюсь как бы в душу своих парней войти через душу своих невест. Ой, как Вот правильно. И вот это, мне кажется, очень правильно, и я Очень мудро. все могу делать по отношению к своим парням, потому что напрямую это невозможно. Да, уже не повлияешь на Нужно мальчиков, уже. да? Мальчики выросли, а вот через жену-то можно еще как-то, да? Ага. Вот так вот. Но все-таки, вот если мы говорим об антивозрастной медицине или анти-эйдж медицине, да, вот вы сказали, что все-таки это больше профилактики, да, профилактические цели, и чтобы человек сам о себе заботился, верно? Ага. Ой, Да, конечно. Вот ваши советы, буквально 1 минутка осталась. То есть для каждого человека, вот, В общем, сейчас очень много говорят о инвестициях на будущее, о финансовых инвестициях. Ага. Нужно инвестиции в будущее именно о здоровье человека, о самом здоровье. Каждый человек должен себя любить и заботиться о своем здоровье. Поэтому я своим говорю, если я буду здорова, будет всем хорошо. вот так вот. Ну, от вашего здоровья нам стало сегодня утром хорошо. Спасибо вам большое. Наталья Владимировна была у нас сегодня в студии. Это врач антивозрастной медицины, мама, бабушка, врач-кардиолог, врач по спортивной медицине. Ну, в общем, суперактивная, позитивная, а самое главное, здоровая женщина. Всего вам самого наилучшего, конечно, здоровья вам и вашим пациентам. Ну и, конечно, не прощаемся. Мы будем видеть, рады вас вновь в городе женщин. Спасибо вам большое, что пригласили. Мне очень нравится позитив вашей передачи. Это самая главная мотивация людей, которые хотят быть здоровыми. И я хочу нести это, мотивировать людей. Я очень хочу, чтобы народ наш был здоровым, заботился о своем здоровье заранее. Это очень важно. Ну а мы присоединяемся к этим самым пожеланиям и продолжаем наш эфир. Так, ну что, Василина, мы передаем слово тебе, потому что следующие гости именно по твоей тематике. Да. Ну что ж, дорогие телезрители, давайте я вам приглашу наших гостей. Сегодня у нас в гостях Семен Сивцев. По образованию у нас Семен инженер, но по профессии, по деятельности маркетолог. Следующий наш гость — это Кирилл Третьяков. Он у нас экономист, но очень творческий человек и музыкант. Так, также у нас сегодня еще Артур Николаев, который у нас сегодня представляет, опять-таки, медицину, как наш предыдущий гость, но при этом он замечательно играет на гитаре, поет песни и является руководителем проекта «Мировые хиты на якутском языке». Так что нас сегодня еще ждет исполнение одного из мировых хитов. И также Анна Бурнашова. По специализации у нас Анна филолог, но нашла себя в сфере видеографа. Так, ну что ж, дорогие гости, Семен, давайте начнем с вас. Расскажите, пожалуйста, вот согласны ли вы со мной с тем утверждением, что человек выбирает специализацию больше по своим каким-то умственным способностям, да? Больше по умственным, куда к нему, к какой науке к нему у него лежит тяга, а вот что же у нас внутри? Внутри у нас есть, например, стремление к красоте, к духовности, к творчеству, либо к науке, например. И вот вы как сделали свой путь от инженера-радиофизика до маркетолога? Все проблемы, как известно, начинаются с детства. Вот. Прям проблемы. Все проблемы. Ну, это же многим покажется, что это проблема, то, что человек получил образование. Вот у меня 2 красных Да, диплома. давайте. например. 2 красных Да, диплома у 2 товарища. красных диплома. Вот, смотрите. Вот. То есть вы по образованию инженер,
ну, специалист по сервису радиоэлектронной аппаратуры. И второй диплом это менеджмент и логистика. Вот так вот. Вроде, казалось бы, ну, все так хорошо начиналось, красный диплом и так далее, а человек не работает по специальности, многим может показаться, что это, ну, неудача, да? Что человек себя не нашел, не был востребован и так далее. Мне же кажется, что любое образование, особенно техническое, это, если оно хорошее, классическое, то это путь для дальнейшего развития, чтобы человек мог на его основе сделать себе дальнейшую карьеру, не обязательно в этой среде. Да. Я придерживаюсь того же мнения, поскольку сама тоже инженер из этой же области. Так, ну а как вы решили именно в маркетологи пойти? Ну, Что вас подвигнуло? Вот, как я уже сказал, все проблемы с детства. Да. И на меня показывает, главное. Мне в детстве не нравилось, как совершаются сделки. Вот, ну, Именно сделки. Да, То есть как вы захотели стать вот катализатором, да, совершения каких-то сделок? да, вот 3 воспоминания с детства, допустим, да, у меня, которые я почему-то запомнил. Первое, то, что я неправильно посмотрел ценник, неправильно отбил чек и не смог купить себе шоколадку или конфетку. Да. Второе, это вот, получается разочарование, когда я пошел на рынок, купил игрушку зимой, принес ее домой, открыл, и она рассыпалась прямо в руках. Оу. И третье воспоминание, я купил кассету, вставил ее, получается, в видеомагнитофон, а там пиратская копия, а вернуть я не мог, получается, да, в магазин, потому что его закрыли как видеопиратов. Ага, ясно. Вот. И Правда, проблемы одни в детстве. Да. да. И мне не захотелось, чтобы мои дети тоже жили в таком мире, где сложно заключать сделки, что их могут обмануть. Да, да, да. И мне захотелось людям помочь, чтобы они радовали своих клиентов. И А это вам, Семен, сколько лет было примерно? вот ИП я открыл 29 лет. Нет, вот в детстве, когда вы поняли, что вы бы хотели улучшать Вот. оказание услуг в маркетинге. Первый раз, когда я поехал в Москву, мне было 12 лет. 12. Ну, то есть до этого это казалось нормальным, То да? есть ближе к подростковому, да, периоду уже? Вот когда я увидел разницу между дорогими магазинами в Москве, допустим, да, Мгм, как там мгм. обслуживают, как там относятся к клиентам, Мгм. и как у нас, Хорошо. я понял, что можно по-другому. Мгм. Ну что ж, Кирилл, что касается вас, вот я знаю, что вы получили образование экономиста, но сейчас вы занимаетесь тем, что вы помогаете творческим людям развиваться, вы даже являетесь менеджером в этой области, да, по продвижению талантливых, одаренных людей. Расскажите, пожалуйста, о вашей деятельности. Ну, прежде всего, я думаю, что вот эта экономическая база, да, дала мне возможность сейчас какие-то принимать правильные решения именно в работе сейчас, да. И с 12 лет я играю на гитаре, и это была моя очень большая мечта играть в группе. Я жил в Покровске, у меня не было каких-то единомышленников, скажем так, да. И когда я приехал заряженный в 16-17 лет, я сразу нашел группу, мы очень классно играли, становились лучшей группой ТБК, я был лучшим гитаристом ТБК. Там, ну, очень классно мы проводили время, мои студенческие годы. Вот, и вот это все мне сейчас помогает очень сильно. Помогает. Да, и я думаю, что вот сочетание экономической Кирилл, базы и... насколько вот мне этого известно, вы внутреннего сейчас желания. работаете с детьми тоже. Я вот сама, как тоже специалист, работающий с детьми, мне очень интересно понять. Вот есть, например, у меня ученики, которые чисто вот по физике, например, но при этом они всей душой любят музыку. И родители начинают думать, ну куда же его отдать, или там в художественно-музыкальное какое-то направление, либо в МГТУ Баумана, например, на радиофизика отправлять, как Семена, допустим, да? Однозначно. Однозначно. Вот. И как же вы в своей работе руководствуетесь вот в работе с детьми? Что вы им советуете? Как вы их раскрываете? Ну, я сам лично считаю, что нужно заниматься тем, что нравится. Да, но вот сейчас, к сожалению, в нашей системе так, что в 16 лет человек должен принять решение, куда ему поступить, в ближайшие 5 лет провести. Очень да. рано, и это И получается на всю жизнь. очень многие наши ученики, да, и мои знакомые, они пытаются доучиться, учатся для галочки, да, и это очень плохо. Для того, чтобы этого не было, ну, возможно, надо куда-то поступить и заниматься своим любимым делом параллельно, Да, да. потому что у студентов времени много. Я так и делал. То есть Занимался ваша спортом, жизненная музыкой. позиция — это развивать себя всесторонне, со Постоянно, всех да. граней. Неважно, ты работаешь там на нелюбимой работе или любимой работе, надо искать то, что прямо хочется. Потому что Да. если тебе нравится то, что ты делаешь, как бы дела легче получаются. Вот. Ну, как-то так. А ко скольки лет вы пришли вот к тому, что вы сейчас занимаетесь? Ну, 29 лет. 29. Мне сейчас Семен начал тоже
Да, я зарегистрировал ИП в 29 лет. 29. Дорогие телезрители, если нас сейчас смотрят девушки, молодые люди, которым почти 30 лет и думают, о боже, кризис среднего возраста начался, кризис 30 лет, пожалуйста, смотрите на наших героев. Да? Даже будучи инженером, можно работать, улучшать бизнес людей. Будучи экономистом, можно развивать культуру, искусство, музыку, да, в нашем регионе. Так, ну а Анна, наша очаровательная гостья сегодняшняя. Анна у нас филолог. Сразу скажу, что она у нас училась два раза, ездила на обучение во Францию. И, тем не менее, пришла к выводу, вот тоже к 29, да? У вас 30 лет. в 30 лет, да, пришла к тому, что она нашла себя в качестве видеографа и занимается съемками замечательных видео. Расскажите, пожалуйста, Анна, о себе. Ага. Ну, как вы уже сказали, я филолог, преподаватель французского языка и литературы. Ну, поступила я туда, можно сказать, не потому, что я хотела стать именно преподавателем, просто в школе я еще не понимала, кем хочу стать. Хотела просто изучать иностранные языки и много путешествовать. Вот поэтому знала то, что студенты ФИА отправляют за рубеж. Ну, так и случилось, я ездила два раза, как бы сказали. Это дало мне вот такой, ну, как сказать, культурный шок такой у меня был, да. Ну, у меня перевернулось немного сознание, и пошел такой скачок развития. И я стала более открытой и поняла то, что ну, можно пробовать себя в разных ролях, грубо говоря, да. И я себя очень долго искала. После окончания университета я сначала устроилась работать бортпроводником в авиакомпании Seven. Это была моя тоже давняя мечта, путешествовать все-таки, да. И потом еще пробовала себя, ну, на разных предприятиях работала. И когда вышла замуж, мы оказались в Мирнинском районе по работе мужа, он горняк. Я туда устроилась тоже случайным образом в телестудию. И там вот я поняла то, что вот видеосъемка, монтаж — это все мое. И в свободное время начала снимать тоже видео на телефон пока что, потому что ну, не умела, у меня не было техники. И опять же у меня вот это было, хотела путешествовать, смотрела ролики по YouTube и вдохновилась работой одного парня. Он снял историю, ну вот travel ролик, да, по Азии путешествовал. Я захотела снять так же, и следующие все наши путешествия так снимала ролики на телефон и монтировала и выкладывала там в сеть. И однажды вот в одной из поездок выложила в Инстаграм очередной ролик и геолокацию. Ваш ролик. Да, мой ролик. Отметила геолокацию, гостиницу, где мы отдыхали, и заметила это администрация, и мне написали: а может, вы снимете нам рекламный ролик? О, Хотя я это как просто... здорово. А я просто для себя сняла, как бы, свою семью. То есть у вас уже талант прям искрится, получается. И здорово, что вы себя нашли. Может быть, девочки? Мне даже интересно стало, как творческому человеку. Вы в нашей республике уже для кого-то делаете съемки? Да, я потом вот я поняла, что нужно заняться, может, всерьез этим, и начала изучать, ну, смотреть ролики по YouTube, уроки, обучаться онлайн, монтажу, видеосъемки, обзоры смотреть, технику какую купить. Ну, в итоге купила. Я тогда находилась в декретном отпуске, поэтому все себе там постепенно купила, и уже меньше чем через год начала снимать, ну, на заказы. А можно мне вопрос, пожалуйста? Вот я здесь стою, меня мало видно, но я тут. У меня такой вопрос. Вот знаете, обычно же, когда вот ты выбираешь профессию, все время есть такой страх, что ты не оправдаешь надежды своих родителей, да? Вот, допустим, поступаешь в одно место, да, и потом меняешь профессию, и самый главный гнет, думаешь, а как же родители, получится, да? а как же родители? Вот у вас бывают такие проблемы? Были такие, не проблемы даже, а вот такой страх перед родителями? Нет, у меня вообще не было, потому что, ну, слава богу, так случилось, что моя мама такая, ну, самостоятельно меня вырастила, да, и она никогда не говорила: ой, не иди туда, иди поступить сюда. Выбираешь, что хочешь, что тебе нравится, и всегда поддерживала. Здорово. Это очень важно, да? А вот у человека с 2 красными дипломами родители как отреагировали на это? А я сначала уважил родителей. То есть все же родители хотят, чтобы ребенок отучился, получил образование, пошел на государственную службу, да? Вот я этот путь прошел. То есть 2-3 года я был в То есть вы То есть ты пробовали доказал, что ты как-то- можешь там работать, но душа лежит к другому, да? Да, ну постепенно, получается, так получилось, что я пришел к продажам, к заключению сделок. Ну и на госслужбе я тоже занимался заключением сделок. То есть госзакупки, вся вот эта тема. Вот. Артур, а как насчет вас? Как? Ну, Вы же у нас медик. ну да. Медицина и музыка, Творческий кажется, медик. что совершенно не Нет, на самом деле... параллельные такие вещи. Я знаю много медиков, все-таки в Которые больнице работаю, да, и
все медики, они очень музыкальные люди почти. Вот так вот, Очень, да? Снимают Да, да, стресс, наверное, да, после тяжелой это работы. очень расслабляет. Ты отдыхаешь именно душой, даже телом отдыхаешь. А можно узнать, вы медик по какому направлению? Я сейчас на хирурга учусь. На хирурга еще учитесь. Здорово. Вот так вот. То есть вы можете под мировые хиты на якутском языке проводить сложные операции? Это в будущем, в будущем. Да. Ну, а так я еще... Мы с друзьями занялись еще переработкой мусора сейчас в Ой, как Якутии. здорово. Ага. У нас сейчас есть ИПшка. Мы перерабатываем пластик сейчас в Смотрите, Павловске. какие у нас замечательные гости, да, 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 разносторонне да. развитые, просто вот зарядили нас с утра такой мотивацией мощнейшей. Артур, может быть, вы нам исполните какую-нибудь песню, мировой хит на нашем родном языке? Неспроста же вы с гитарой. Да. А у вас там есть еще хорошо Как раз таки поющий накануне человек. родного языка, дня нашего родного языка. Недавно вышел фильм «Yesterday». О, Битлз, Да, Beatles. Группа моя Beatles. любимая песня. Очень, почти самая легендарная песня «Let It Be». Ага. Она стала очень хитовой, очень люди полюбили эту песню. Ага. Ну и мы не исключение. Ага. И мой друг, вот, который мы с ним ИП как бы сделали, сейчас с ним перерабатываем мусор, он перевел эту песню. Ой, здорово. Ух ты. Ну-ка, слушаем. Такой тандем, Ага. Слова Михаила Хлопкова. Это одна из песен нашего проекта «Мировые хиты на якутском языке». Мгм. Давайте, слушаем. Tehede görkem tiyen kellin, sorunan kutun tollun, sürah sipsiye çebollun. Karanga har yer kemiger miyehe keme holonnun, kitili kitari çebollun, çebollun, bollun, çebollun, bollun. Kitili kitari çebollun. Taptal yerita umnullunun sürah bahaga ostun. Kitili lınaka çebollun. Ken körüsteh boluq tustaqın kıras sordor astına. Kitili kitari çebollun, çebollun. Bollun, çebollun, bollun. Sürah sipsiye çebollun, çebollun. Bollun, çebollun, Слушать нашу песню bollun. «Волча Болдун». А сейчас мы уходим на рекламу. Встретимся с вами после. Çebollun. И следующий очередной модный сюжет посвящен. Я даже не могу сказать про эту красавицу, но вы, наверное, узнаете сами. Да? Стиль Анджелины Джоли – это целое явление в мире бьюти-индустрии. Ее образ копируют и совсем молоденькие девчонки, и уже взрослые дамы. Некоторые ею восхищаются, некоторые, наоборот, ругают, но нельзя не признать, что Анджелина Джоли изменила образ целого поколения. Давайте же разберемся, чем же отличается ее стиль. Чаще всего Джоли появляется в свете с определенным макияжем. Многие визажисты
макияжисты даже снимают обучающие видеоуроки, где учат фирменным приемам Джоли. Ее макияж не броский, не яркий и совсем не сложный. Повторить его может любая. Это аккуратная, довольно тонкая стрелка на верхнем веке и длинные ресницы. Иногда на внешний угол глаза Анджелина клеит пучок искусственных ресниц для большей выразительности. Как можно заметить, актриса не экспериментирует с цветом и длиной волос уже несколько лет. Если раньше она могла запросто перекраситься в блондинку, состричь волосы, то сейчас актриса предпочитает каштановый оттенок и длину чуть ниже плеч, с легкой натуральной волной. Никакой челки, особой стрижки или сверхкреативного окрашивания. Выглядит все естественно и очень красиво. Для вечерних выходов Джоли обычно делает высокие классические прически, например, сдержанный пучок или что-то незатейливое и ненавязчивое. Что касается одежды, то одевается Анджелина просто, но дорого. Не в смысле цены, а в смысле аккуратного и презентабельного внешнего вида. Она любит простые силуэты и цвета. В гардеробе Анджелины правят исключительно сдержанные, практичные и универсальные оттенки, вроде черного, белого и целой гаммы серых и бежевых цветов. С возрастом изменился фасон и декор нарядов. Знаменитые платья с вырезами и блеском остались в далеком прошлом. Теперь платья Джоли закрыты, и чаще всего на красавице можно увидеть полуприлегающий силуэт и расклешенные юбки. Для менее официальных выходов Анджелине нравится сочетание туго подпоясанного тренча с лодочками. Такое элегантное решение сгодится чуть ли не для всех случаев в жизни. На каждый день актриса выбирает минимализм. Ее базовый гардероб дополняют разве что солнцезащитные очки. В школе яркие черты лица актрисы были поводом для насмешек, сейчас же стали примером идеальных пропорций. Несмотря на свою бурную молодость и рискованные образы, она смогла найти индивидуальность в беспроигрышном сочетании элегантности и простоты. Следуйте моде, но при этом старайтесь учитывать личные предпочтения в поиске своего идеального образа. После таких сюжетов прям восхищаешься красотой женщины, неважно в каком возрасте. И действительно, Анджелина Джоли для многих служит, знаете, эталоном красоты. И наши гости, кстати говоря, тоже такие же яркие, классные примеры, о которых мы узнаем сразу после небольшой такой, знаете, паузы. Ну что ж, я сегодня пригласила очень удивительную женщину Людмилу Афанасьевну Андросову. Доброе утро, Людмила Афанасьевна. Утро. Вот такая Проходите. миниатюрная. Вот такая вот миниатюрная, но она очень активная и прям вот очень активная жизненная позиция. Проходите. Да, ветеран педагогического труда, общественница, активистка и вообще очень много у нее интересов своих. Насколько я знаю, у Людмилы Афанасьевны, смотрите, какие снежинки, она вырезает снежинки. Это такое увлечение, Увлечение. да? Ну, расскажите об этом увлечении поподробнее. Когда это все началось? Да. Интерес, сколько лет это длится? Ну, я работала большинство своей жизни в дошкольном учреждении, воспитателем и заведующим работала. Так, потом меня после пенсии меня пригласили работать в Мандабинской спортивной школе социальным педагогом, да. Была у меня подруга, коллега Варвара Ивановна, она была учительницей математики. Так. Она однажды мне подходит и говорит: Афанасьевна, я хочу делать выставку для симметричных фигур. Да? Ты мне вырезывай это, снежинки. О, я не умею, говорю. Ну, попробуй. А сейчас какие, да? Попробуйте, говорит. И вот этого дня я каждый вечер
сижу перед телевизором и вырезываю снежинки. Так, в таком объеме, да? Очень интересно. Ага, вообще сначала не получилось, конечно, не то снежинки, то что-то. Но потом каждый день вырезываю, свободное время тоже. А я знаю, так что вы- увлекалась быстро. Ну, Ага. а я знаю, что вы еще каждое утро зимой вырезаете. Утро начинается с вырезания снежинок. Да. Представляете, она вот каждое утро, как мантру, да? У кого молитва, упражнение, а у нее вырезание снежинок. Да. И вот примерно через месяц мы организовали выставку в школе. Вот Да. так вот. Ага. Я делала коврик, но я смотрю, то нормально. Заходят школьники. Удивляются. Да, Ой, вы красиво, как это так вы делаете? И мне так прямо, я чуть-чуть выросла, и мне сила появилась. Уверенность в том, что уверенно можно стала. лучше. И они меня вдохновляли. То есть вот такое увлечение вам придало уверенность, да? Да, вот я моих школьников, я благодарю им сейчас. Спасибо, девочки и мальчики. Ага. Скажите, пожалуйста, И вот, а вот помимо снежинок мы еще видим книжки такие Да. замечательные. Это что за... да, это я, как сказать, тоже увлечение стало после Это пенсии. После пенсии. Она Только начала. где-то, когда работала в школе, я открыла музей-кабинет по истории своего поселка Мандава. Это поселок очень знаменательный. Там годы войны работали женщины-трактористы. в тылу, да. И там это молодые люди работали трактористом. Они же ковали победу в тылу. И с этого у меня накопилось очень много материалов. И, конечно, эту работу я хотела все это показать. Поэтому я ездила, писала книгу Мандаба, это про поселок, да, про их историю, там все организации, детские сады, школы, там все есть. А когда вы начали писать? Когда вы Ага. начали свой труд? Ага. Это в 1215 году В вышло. 2015 году она начала писать. Вот самая первая книга, Нет, это первая книга у меня. про Я тоже родственников. своих родственников Андросовых писала книгу. Мои дядьки были, участвовали на войну. Ага, вот на память их. Ага. Я вот тоже в 2009 году вдруг писала эту книгу. После пенсии начали писать? После Всё, пенсии. Здорово. Ага. А это что такое? Это Что за я, открытки? это открытки. Мы по проекту, они ковали победу. Сквер открыли. Ну, конечно, это мне Всё помогали для Родины, жильцы всё для народа. поселка Мандава. Это механизаторов, тылу, которые работали. Это годы войны. Да. Это до сих пор А стоит. я еще вижу тут книжку про снежинки, да? Да, это сборник. сборник Сборник, ага, сборник Сами написали? стихов. Ага, это не мои, это писатели, я сборник делала. Ага. Через год я делала выставку в своем поселке. Да? Ага. Ну, сколько там снежек было, я не помню, но участники выставки Всё, благодарили. снежные стихи. Ага. Я уже, как говорила, я уже 10-й год вырезываю, да. Вот у меня лежит альбом. Давай я Убеленный альбом. Это в этом году вот я сделала вот убеленный альбом. А сколько лет это получается юбилейный? 10-й год. О, 10 лет, как 10 лет я вырезываю, но еще, наверное, буду. Людмила Афанасьевна. Ага. Скажите, пожалуйста, вот вы издали специальную книгу, да, про женщин-трактористов. Если сравнить женщин с тех времен и настоящего времени, да, вот сейчас, какая разница между ними? О, разница, Чем похожи? конечно, Чем разница. отличаются? Разница, конечно, много. Те, женщины, которые в годы войны, очень они трудолюбивые были. А сейчас? Ага, сейчас сейчас? тоже. И сейчас, конечно, есть. Ну, они, сравнивая это время и то время, конечно, это... В чем их сила была тогда? Сила была на победу. Силе воли, наверное. Сила воли на Сильный победу. характер, да? Сильный Вот у меня характер.
вопрос. Людмила Афанасьевна, а вы себя все-таки считаете, приобщаете все-таки к женщинам нынешнего поколения или все-таки к тому времени? Нынешнего и тому времени. Чуть-чуть оттуда, да, чуть-чуть И там, и там. Она очень современная, поэтому она интересуется всем. Я наблюдаю за ней, она всегда сценарии пишет, что-то делает. Она все время... Я как ее встречу, она там то на концерты ходит, то где-то она там участвует, Я люблю что-то она там участвовать. организовывает. Откуда, кстати, тогда секрет, откуда вы берете эту энергию? Откуда черпаете эту энергию? Ой, Вот я- откуда эти идеи, вдохновение, книги писать, снежинки вырезать? Да. Мне сейчас дай бумажку, да я даже вот такую штучку вырезать-то не смогу. Не соображу как. Вот откуда у вас Ну, вот вдохновение? окружающие, наверное, что-то мне толкает туда, это делай, это делай. Вот Наверное, так. вы мотивируете своих детей, внуков, да? С такой бабушкой они наверняка все тоже Ну вот творческие. это внуки мои. Дарья, Внуки. Ага. Мои дети ее обожают. Людмилу Афанасьевну знают. И прямо Вырезывает она они, как мгм. наша родная бабушка, которая и поцелует. Там мимо пройдем обязательно и поцелует. Людмила и- Афанасьевна, а вы наверняка же добрый знаете, человек. да, что в природе не бывает повторяющихся снежинок. Совсем нет, и сама И, я тоже скорее ищу, всего, что ищу. я вот смотрю, у вас снежинки тоже настолько уникальные, вот прямо как хозяйка их, да, такая уникальная в своем роде, бриллиант. И я так считаю, что у вас тоже, да, снежинки все уникальные по одному Да, экземпляру. да, да, уникально. Мне Я это, кажется- ага, это снежинки меня это вдохновили меня жизнь, активность жизни. Настроение, наверное, ежедневное тоже отражается. Мастер-классы провожу. В этом году я это благодарю работникам библиотеки Белинского. Они каждый год меня организуют выставки, приглашают на мастер-класс. Даже в этом году я Сама своим соседям организовала выставку и мастер-класс. Ой, И ну мы восхищаемся вами, Людмила Афанасьевна. Дай Бог вам здоровья, Ой, вот спасибо. этой энергии, творческого вдохновения. И, конечно же, мы прям восхищены вами. И дай Бог, чтобы в нашей республике таких женщин, как вы, было как можно и больше. И будут. И А я- будут. а я Спасибо искренне- большое. Я искренне благодарю за то, что вы пришли к нам в гости на нашу передачу. Ой, вам спасибо. Прям Вам волнуетесь, спасибо чувствуется, всем. но при этом столько харизмы, энергии. Мы Ну а мы, рассматривая снежинки, уходим на рекламную паузу. Девочки, подскажите, пожалуйста, вот как вы считаете, удивительное место для вас это что? Вот для меня Булус. Булус. То есть это как бы сочетание и лета, и зимы, вечной мерзлоты, глобального потепления, то есть всей Да. науки. Вот так вот. как для меня, например, Киселяхские горы. Вот так вот. Ну а следующий сюжет посвящен удивительным местам. Давайте посмотрим. Наша планета богата удивительными местами, и одно из них – это самый настоящий каменный лес в китайской провинции Шилинь. Кристально чистые озера, бамбуковые рощи, множество цветочных лугов и, конечно, сами каменные деревья-столбы разных размеров, созданные лавой и отшлифованные дождями, ветрами и временем. Один из самых экстремальных аттракционов в мире расположен в горах Эквадора, в городе Баньос. Эти уникальные качели называются «Конец света». Учитывая, что человек находится на высоте около 3000 метров, то это вполне себе оправданное название. Смельчаки съезжаются с самых разных точек планеты, чтобы испытать это неповторимое чувство. В Голландии каждый год весной в самом цветочном парке планеты Кёкенхофе словно по волшебству начинают цвести и радовать глаз более 7 миллионов тюльпанов, которые создают невероятные узоры и причудливые картины прямо на холсте природы. Так что, любители делать красивое фото, вам сюда, если хотите поразить своих подписчиков сказочным кадром. А Китай также продолжает удивлять, и на этот раз там расположился самый высокий лифт в мире. Зачем, спросите вы? А затем, чтобы поднимать туристов на высоту в 330 метров на смотровую площадку одной из вершин живописных скалистых гор в провинции Хунань. Его назвали Байлонг. Двухэтажные кабины этого лифта вмещают 50 человек. Они могут выдержать около 4000 килограммов. В одном из национальных
национальных парков США находится невероятное чудо природы – необычный водопад под названием Лошадиный хвост. Большую часть года это просто падающий поток. Безусловно, очень красивый и эффектный, высотой около 480 метров и состоящий из 2 неспадающих рукавов. Все бы ничего, да только на несколько февральских дней водопад меняет свой цвет на золотисто-красный, и создается ощущение, словно это не вода, а раскаленные потоки лавы стекают с горы. Эффект происходит из-за определенного угла попадания солнечных лучей, которые, преломляясь, создают такое ощущение. А во Вьетнаме есть Шондонг, и это самая большая пещера в мире. Она была неизвестна людям миллионы лет. Местным жителям она открылась в 1991 году, а вскоре ее обнаружила группа британских спелеологов. Пещера Шондонг настолько огромна, что имеет свою собственную реку, джунгли и даже климат. Невозможно перечислить все интересные места планеты, потому что каждая из них по-своему уникальна и заслуживает особого внимания. Но знать хотя бы о некоторых будет весьма полезно. Доброе утро, дорогие мои. Добро пожаловать в город женщин. Ну, сегодня вы, конечно, наверное, зарядили многих телезрителей такой прям энергетикой вот этого танца. Не дальше. Вот давайте все-таки мы вернемся к нашей теме. И сегодня мы говорим о возрасте, да, и об ощущении этого возраста и увлечениях, которые могут меняться с возрастами. Вот как каждая из вас увлеклась таким потрясающим танцем? И вообще пришли в танец? Давайте у руководителя сначала узнаем, у Александра. Ну вот, я всегда мечтала танцевать. Я с детства танцую. И в юности танцевала. Потом у меня был перерыв аж на 35 лет. Да? Перерыв 35 лет? Да. Вот так вот. Семья, дети, работа. А вот мои девочки, они ни разу не танцевали раньше. Вообще не выходили на сцену. Но я всегда в душе мечтала танцевать. Потом думала, вот, выйду на пенсию, я буду обязательно танцевать. Но вы понимаете, раньше пожилые люди не танцевали же. Везде молодежь, дети. И вот все равно я не падала духом, мечтала все равно. Приехала в Якутск, читала объявления, там везде тоже дети, молодежь. И вдруг по НВК тоже Саха. Там эти парами танцуют. Люди элегантного возраста танцуют эти наши отечественные бальные танцы. Ой, я так обрадовалась. Просто. Как вы говорите? Ну, где-то танцуют люди старшего возраста, да? Прямо так обрадовалась. Воодушевились? Воодушевилась. И однажды я услышала, что в доме Арчи там есть кружок бального танца. Я, конечно, побежала туда, записалась, потом там познакомилась, услышала, что в школе открылась недавно школа 3-го возраста в Якутске. И с тех пор мы там танцуем. Я даже там веду занятия по танцам. Здорово. Ольга, как вы пришли в этот коллектив потрясающий? И что вас подвигло вдруг, как говорите, в элегантном возрасте заняться достаточно сложными видами танца? Ну, мне ни в детстве, ни в юности, ни в зрелом возрасте не пришлось танцевать, заниматься танцами. Но у меня была такая мечта, я так хотела танцевать на самом деле. И вот эта скрытая мечта, значит, я вышла на пенсию, руками, ногами двигать не умею. Значит, но я подумала, вот мечты должны обязательно сбываться. Ну что это такое? Жизнь дается один раз, а я вот все стесняюсь своего возраста, что уже мне поздно и так далее. Но я все-таки решила попробовать. Стесняясь, я пошла, записалась, сходила, посмотрела, мне понравилось. И вот сейчас я так себя хвалю, что я пошла вот на эти занятия. И вот у вас называется «Возраст счастья», да, сейчас программа? Я думаю, вот у меня сейчас как раз самый возраст счастья. Да, я занимаюсь своим хобби. Своим Для хобби, меня танец увлечением. – это вообще отдохновение. Ой, ну а Лидия как порхала сегодня, да, у нас? У Лидии прям даже мимика лица, прям она вся в танце, она еще напевает, да? У Лидии прям, она, вот знаете, перед тем, как танцевать, она стояла очень серьезная, сосредоточенная. Только музыка пошла, расцвела, улыбка на лице. Вот что для вас сегодня танец? Ну, танец – это сейчас для меня просто танец. А в детстве я, конечно, не мечтала о танце. Я спорт. А потом, когда уже вот работала, все там-сям танцевала, в каких-то коллективах, самодеятельность. Потом
потому что я очень подвижная. То я ведущая свадьбы, то я ведущая что-то вечера. Везде там могла танцевать, все такое. Но сподвигнула, вот в Якутске сподвигнула меня вот пойти на танцы. Это Шахерезада. Целый год я терпела. Я на них смотрела. Ну, возраст тоже так же, да? Возраст. Ну, как я пойду, там, пенсионерка. И вдруг мне звонит подруга Лида в Шахерезаде, группа пенсионеров. Пенсионерок, наверное, да? Я побежала туда и задержалась там на 7 лет. Вот так вот, да? Здорово. А потом, когда вот Шахерезада-то уже распалась, там сям, я почти 2 года себя искала. Ушу, йога. На йоге я засыпаю, это не для меня. Вам надо что-то подвижное, Да, мне наверное. что-то надо. Я, естественно, пришла на компьютерные курсы в школу 3-го возраста, а там целый список. Ну, там восточные, думаю, ну все, конец с восточными, народные. Да еще и фламенко, думаю, дай-ка я себя попробую. Скажите, пожалуйста, а вот с нами, с женщинами все понятно. Мы всегда тянемся к красоте, к саморазвитию и так далее. А есть ли пенсионеры дедушку нашего? Куда отправить вам? Или Ну, мой дедушка дома, а я танцую, партнер. У меня другой дедушка, он одноклассник, Чурапчиола. Да. Одноклассника туда затащили. Совершенно. То есть мужчины тоже к вам ходят, танцуют? Да. Мы пора мы Как танцуем. замечательно. Да, есть. А У есть нас нехватка в кадрах? Конечно, есть. Есть, да? Обращаемся к мужчинам элегантного возраста. Мы ждем вас в этом потрясающем коллективе. Женщин красивых много, мужчин не хватает. Вперед с песней, да? У нас очень руководитель хороший. Вот мы не просто танцуем, там якутские с червонами, там у нас есть якутские, но вот Александра, она стремится танец- к чему-то такому. танец страсти у вот вас танго. прям. А у нас есть еще чарльстон, у нас еще есть испанский, у нас еще разные, кроме якутских, и русские у нас есть. Бальные. И А бальные костюмы есть. ваши вы сами Бальные, шьете? народные. Костюмы Александра все придумывает сама. сами придумываете, сами шьете? Ну да, Вот бывает. какой у вас руководитель, да, Да. помимо еще вот именно танцевального, да, вот этого Да. обучения, она еще вам и разрабатывает все костюмы, да? Да. Да. А вы выигрывали на конкурсах? Обязательно. Здорово. Мы В прошлом году Ежегодно мы участвуете. были, да. осенью, да, ой. В Крыму победили даже? Да, все танцы у нас заняли призовые места. А до этого в 2017 году в Санкт-Петербурге международный конкурс танцевальный. молодой. Танцуй пока молодой. Мы Знаете, все вот призы сейчас заняли. мне вот, Тоже. да, какие мои С годы, грубо медалями говоря, вернулись. стало как-то немножко не по себе, потому что Танцевали на ура. многие мои так и не дойдут до танцев, до бассейна, до спорта. И сейчас, глядя на вас, замечательных, А у красивых нас мужчины очень красивые, женщин элегантного такие возраста, так стройные. захотелось уже Да? заняться Ну, танцем. Спасибо. приходите, Они когда очень будете на талантливые. пенсии. И я точно понимаю, что я в вашем возрасте буду такой же активной и Да. где-то танцевать, петь, плясать. Прям Хорошо, чтобы кому-то мотивируете. Вот, да, и- вы прям яркий Восторг. пример. А вот все-таки для, может быть, у нас осталась минутка одна. Все-таки танец, вот как вы говорите, в элегантном возрасте, что придает? Вот от каждого по слову, давайте. Ой, Танец во-первых, дает саму элегантность. Ага. Во-вторых, просто радость. В-третьих, вот как Оля говорит, счастье. Счастье. Для вас танец. Ну, танец это, конечно, движение, да? И, конечно, здоровье. Здоровье. Когда человек танцует, он не болеет почти. И всегда при поднятом настроении. Да. И Ольга? Для меня это вообще новые краски жизни. Ага. Вот танцевать, какие-то костюмы придумывать. Вот. Мы 3 Где-то раза в неделю по участвовать. 2 часа. Здорово. Вот так вот. Ну, то есть это очень серьезные физические нагрузки. А еще какая гармония со своим телом, какая красота и женственность. Спасибо большое, что посетили сегодня город женщин. Ну, действительно, мы очень рады, когда в нашем городе вот такая красота, вот такая энергетика и вот такой позитив. Девочки, согласны? Да, Конечно. Ну что, дорогие телезрители, надеюсь, сегодня наш эфир зарядил вас мотивацией, зарядил вас то же самое, вот этой той самой красотой. И неважно возраст. Возраст счастью не помеха. Увидимся ровно через неделю.